Спасибо большое, что согласился на интервью в «Моя Profession. Спасибо, что удостоили чести быть у вас в «Моя Profession. Сьогодні у моя профешн». Уся правда про творчий шлях Діми Монатіка. Він совершенно нічого із себе не представляє. Що спонукає молодого виконавця досягти музичного олімпу? Мені хочеться артистом бути. Та які стосунки у Монатіка з лободою та сідоковою? Якщо друг то ще не знає, разом з неперевершеною дівчиною блондою. Експеримент для самого себе. Мені так хочеться. продовжувати. Вак композитор, танцівник дімо монатік народився у місті Луцьк першого квітня. Поздравляю! Не знаю, мені вот ця дата очень подобається. Я відкритий чоловік. Я люблю пошті, люблю посміятися. За плечима Монатіка, участь та перемоги у відомих танцювальних та вокальних шоу, а також творчі колаборації з Лободою Анною Сідаковою. Із Віагри. Єва Бушміна із з і з нею ми теж поработали. Дима просто вражает своей процессдатностью. До того, как вынести все это на сцену, мы повторяем по 500 тысяч раз связки. Но это нужно для мышц, это нужно для тела. Все должно быть на таком автомате, чтобы в глазах не было ни капли сомнений. Дивіться просто зараз, видвортесь зізнання знания Дима Монатика про зерковую хворобу, да про роль Наталки Могилевской у его жизни. Он так душевно делает, что мне очень приятно. Ты как бы очень такой человек самокритичный и никогда себе не позволяешь вот звездная болезнь. Ты это вообще как бы такое, не, совершенно не о тебе. И это целиком зрозумело, адже свой успех Монатик отримав завдяки неймовірній процессдатности. Парень из маленького города Луцка решил переехать в большую столицу Украины и все кипело, шумело, очень быстро бежало, я не успевал даже все разглядеть. Однако Дима чудово разглядел, с кем треба починати свой творчий шлях. В столице впервые я выступал на сцене в составе шоу балета Натальи Могилевской. Очень немногие люди, становясь звездами, помнят каких-то людей, что-то они говорят. Я уже даже и не помнила вообще, насколько близким было наше сотрудничество. И вот то, что он говорит приятные какие-то слова, это такая редкость. Он почему-то так душевно делает. Это прекрасный опыт, и я по сегодняшний день благодарен Наталья Могилевская, за то, что многому сама того не понимая меня научила. Это удивительный мальчик, который э, имел такую деликатность, душевность, простоту, э, которая тоже редкость для сегодняшних молодых людей. Он был э, чистым, искренним, трудолюбивым. Это его отличало от других. Понимание, что такое артист в нашей стране на максимум, и нужно ли это или нет, а я сделаю то именно, что мне нравится, то, чем я хочу заниматься, вот за это благодарен. Незважаючи на те, що сольна кар'єра Монатіка почалася ще у 2011 році, визначним для виконавця став минулий рік. 2015 – це іменно такий стартап для монатіка, як артиста, якого узнала більш широка аудиторія. Я знаю як один відомий, дуже український продюсер сказав йому, що він совершенно нічого із себе не представляє, що він бездарний, і закрив перед ним двері. Modin Music Awards вызвала проект «Монатик» прорывом року. Если тебе вручают награду, значит, ты был оценен большим количеством людей. Значит, твоя музыка смогла стать саундтреками их жизни, дней, а для автора это большая радость. Тима Монатик действительно уникален, он настоящий. Ну, это то, что делает артист артистом. Это тот феномен, когда не просто певец, а когда музыкант. И видно, что ему музыку не кто-то пишет, а он сам ее создает. Вот он всем своим телом, глазами, руками, хоть до волос, он несет свою музыку людям, и он как бы вот своей музыкой подхватывает. И уже незабаром «Свит» порадує новый альбом от команды «Монатик». Вот он там сзади на доске весь расписан. Это уже сложно даже назвать скелетом, потому что он уже в оплате. Осталось только подвести мейкап, все припудрить, все сделать красиво, вкусненько, завернуть. И чтобы хотелось его в руках подержать, а потом только пустить в душу и в уши. Только у «Моя Профэшн». Чому заради фотосесії з Монатіком відома українська модель прилетіла просто з Парижа? За секс сьогодні відповідала стася. Та як втомовить спрагу адреналіну невгамовний співач? После того, що ти уже смог добиться очень больших и многих успіхів. Вот ты себя чувствуешь вот комфортнее і більше всього ти можеш себя розвивати? Мені хочеться артистом быть. а артист для меня это как это совокупность профессий и актерского мастерства, и танцев, и ее музыкант, безусловно. Всем известно то, что ты композитор, человек, который пишет очень много песен и свои, и, так сказать, на продажу. 40 градусов, если вдруг кто еще не знает в стране об этом, 40 градусов написал ты в У 2014 году композиция 40 градусов отримала сразу две награды від Украинской премии Юна. У номинациях «Краща песня» та «Краща видеоклип. Я писал, писал, писал. И в один момент я себе задал вопрос, что а вот если бы в будущем я захотел стать музыкальным продюсером, смог бы ли я готовить женский репертуар? Это был как ну, эксперимент для самого себя. И вот часто спрашивают, как мужчина может написать женскую песню. Все просто, На самом деле нужно писати о том, що бы ти як мужчина хотел услышать из уст женщин. Тож дімі вдалося вцілити у десятку. Однак він добре розумів, що пісня стане улюбленою, якщо прозвучить з вуст справжньої рукової жінки. Я тоді думав і, і прямо запускав е, мысли в космос, що ну эта песня должна бути для Світлани. Якщо вона візьме, то буде просто зверхпобеда. І лобода відразу ж погодилася на співпрацю з молодим композитором. Вот, да, вот Что, что света переделала, у нее было ⁇ держи меня крепче, мама ⁇ а я пел. Не парьте мне мозг, подруги, я сегодня пьяна. Его неземные слова допила до дна. Идите, пускайте слухи, ваша лесть не нужна. О! От одного лишь взгляда его Убегаю на туман Туманом затуманил мысли Все о нем, лишь о нем Все о нем Он нравится, нравится мне Нравится, нравится так Нравится я без ума Мама в нем Понимаете, почему соавторство? Она э, изменила некоторые части. Она принесла в эту песню очень много женского. И э, никто вот лучше Светланы бы эту песню не исполнил и не подарил бы ей такую жизнь, которая сейчас эта песня живет. Для меня это большая честь. Далее у меня про фэшн. Дима Монатик. Про музыку, стиль, танцевальную терапию та яскравий дуэт с Анной Сидоковой. У меня сразу же пошли мурашки, поэтому я был уверен, что все произойдет. Дима, если ты меня слышишь, подумай сейчас все любят, знаешь, там иногда вечерком в плеере с винишком всплакнуть под твою какую-то композицию, либо наоборот поднять себе настроение. Ты адекватно оцениваешь то, что ты действительно очень много на многих влияешь? Безусловно, я даю себе отчет перед своим слушателем, поэтому тщательно всегда работаю над каждым словом. Ну где же ты была раньше? Давай без фальши, я понимаю, что э, человек слушает слова, когда плохо, музыку, когда хорошо. Поэтому мы придираемся к словам. Мы хотим рассказать истории, чтобы все было складно, ладно и понятно. Мы, артисты, должны нести правильный посыл. Мне кажется, музыка сегодня должна лечить и направлять в нужное русло. Что еще не газ? Давай, Давай придумаем, как оказаться там. Что касается музыки, ритмики, я как человек, занимающийся долгое время танцами, хочу продолжать это дело, но уже в каком-то там э, другом ключе. И вот мне нравится, что у нас получается делать танцевальную музыку. Танцы не как солнце, дарит витамин D, поэтому мы наши концерты называем музыкальной терапией. И мне нравится, что люди, пришедшие на концерт, это не отрицают. Вот я заметил, как люди реагировали на его энергетику. Как прямо вот он умеет зажечь, когда все люди прям подрываются и танцуют, Захватывает просто аудиторию своей музыкой и своей харизмой и своим обаянием. По поводу вот синических костюмов, кто работает, какой стилист над вашим полным образом всего коллектива? Сейчас мы еще сотрудничаем с Тимати Файном, он делает невероятные смокинги, ну, они прекрасны. Ты понимаешь, когда это вкусно, когда это четненько каждая строчечка, когда это как к ребенку, знаешь? Часто бывает экспериментируем. Алена Шмакова нам помогала, наверное, Music там, с бордовым вот, ну, это не знаю, как этот цвет правильно называется, фиолетовым бордовым, ну, красиво получилось, отлично мне. Я благодарен за эти чувства твоим 1 Дамы и господа, М1 сегодня просто делают невероятные. Все-таки артист должен чувствовать себя комфортно. Куда бы он ни вышел, нужно чувствовать себя комфортно. Например, я бы никогда не смог надеть на себя кусок мяса, там, как Леди Гага, в свои светлые годы. Мне кажется, нужно хотя бы э, один образ найти, который за тобой закрепится. А дальше меняйся как хочешь, тебя все равно будут помнить, как у Майкла Джексона там перчатка и шляпа. Фанатик выбирает проверенных часом профессионалов. Ну вот в 2015 году работали мантисы религиозы. Ох, они сумасшедшие, вообще название необыкновенное. Да. Мантіс Релігіоса це творчий тандем Місі Нєвсі та Олега Плєтньова. Бренд заснований у 2011-му. Мантіс Релігіоса це футуристичний стиль, натхнений світом живої природи. Їхній одяг ідеальний подарунок для прихильників ексклюзивних комфортних речей. Ми з ними натискали дуже класний правильний дизайн. Я так як я на сцені багато двигаюся, танцюю. цьому люблю якісь піджаки, брюки. Мы нашли костюм, но из э, спортивных тканей. Мантис религиоса, супроводжая монатика, пустино. І над кліпом сейчас, і образ в кліпі з Анной Сидоковой, і її образ. Ну, що тут сказати? «Віагра» так і тягнеться до Монатика. В результаті колаборації зі ще однією екс-віагрянкою з'явилася Яскрава відеоробота Тише. Я не мог не предложить дуетну пісню, тим більше вона созревала, вона вже ждала свою вторую половину. Я рад, что Аня стала вот этой второй половиной. Мы на одній з вечеринок, поговорили дуже приємно, і я був приємно удивлений, Потому что ее вот внутренняя красота ничуть не уступила ее внешности, и это э, меня поразило. А еще больше Диму в разы. Нежный тембр, э, красивый тембр, который может как-то субтонить интересно. Ване это есть, поэтому у меня так блин при разговоре сразу же загорелась лампочкой, и это свершилось. Не покидай меня. Мы просто собрались на студии и попробовали, просто сыграли на фортепиано, потом под гитару спели вместе. У меня сразу же пошли мурашки, поэтому я был уверен, что все произойдет. Что тут сказать? Талановитых и та красивых женщин, бажаючих попрацювати с монатиком, немало. Мы похожи в том, что яркие, модные, как это еще называется. Но все же в разных мы направлениях работаем, если углубиться. И интересно было бы это соединить. Я уже Диме это говорила. Дима, если ты меня слышишь, подумай еще. Не пропустить Дима Монетик про съемки видеоклипов и властные роли у кино. Единственное, конечно, чтобы фильм не испортить. Он, наверное, подумал, что я к нему заигрываю. Как вы видео снимаете? Понятно, что работает целая группа людей. Мы как-то пользуемся таким правилом внутри нашей команды, что первое, что приходит в голову, мы никогда не снимаем никогда не было так, чтобы я писал что-то сразу под картинку. Просто от души, что происходит, а потом мы уже собираемся и думаем, как это правильно оформить, потому что визуальная работа, она, конечно, продолжает песню, она дает ей еще жизнь пошире, и ты можешь как бы показать людям, как ты ее видишь. Угу. В этом я мечтал находиться, а сейчас я здесь, поэтому хобби превратилось в профессию, и это невероятно. Ты наслаждаешься этим удовольствием. Ты говорил по поводу э, мастерства актера и э, кино. Все-таки у тебя был опыт э, в, в фильмах. Ну, такой очень минимальный. Как бы, знаешь, кто не снимался у нас в Мухтаре. У самой была история с этим сериалом. Первая такая вот была роль, там за за 5 секунд, секундная мы с друзьями до сих пор, если хотим поднять все настроение, когда включаем вот эти 5 секунд и просто смеемся. Да. Потом в моей жизни были дневники темного, там уже были побольше роль, но там уже не так стыдно. Я думаю, что, может, в следующий раз вообще будет не так стыдно. Хотелось бы себя проявить еще там. Почему бы и нет? Mm. Это интересно. Хотелось бы попробовать. Единственное, конечно, чтобы фильм не испортил. Очень красивий мужчина, і я при нашому знайомстві наговорила йому столько компліментів а його вніжності просто як есте. Що, наверное, подумав, що я к нему зарігаю. <решко> Тільки у моє профешен. Чому заради фотосесії з Монатіком відома українська модель прилетіла просто з Парижа? За секс сьогодні отвічала Стася. Та як втамовує справу адреналіну невгамовний співак? Вы сейчас находитесь на площадке, у нас здесь происходит фотосессия. Мы снимаем новый сет афиш. Окрім червоного капелюха и элегантного костюма. У нас сегодня были кактусы, и цветы. А также, конечно же, я хотела привнести какого-то секса. Вот, и за секс сегодня отвечала Стася. Хочется красивых кадров. мне кажется, мужчине мало быть одному в кадре, чтобы сделать что-то красивое. Мужчине обязательно нужна правильная, оборожительная спутница. Не работаешь и просто расслабляешься. Она у нас сегодня солдат Джейн в такой интерпретации, да, модной. И мне кажется, что она еще больше подчеркнула мужественность Димы. Со Стасей всегда приятно пообниматься. Ничего не нужно даже делать. У него вот этот его взгляд, его мошен, он цеплял. И мне остается только это завернуть в красивый фантик и уже выдать на гора то, что получилось. Как вот твоим-то быть. Заулыбался, потому что я уже все поняла. Мне на самом деле импонирует, что люди адекватны, что моя аудитория четко понимает, что не Господь Бог, а человек, mm -hmm. который просто умеет писать музыку, и эта музыка им, там, лично им нравится. Mm -hmm. Встретить меня можно вот в Киеве, очень во многих местах. Вот сейчас снова пересяду на электросамокат. Это мой транспорт в этом боже, городе. Боже, ты прямо так чик и едешь, боже, я представляю, Но это круто. Это, это такой кайф. Многие, кстати, я встречаю... Mm -hmm. Ой, Дима, здравствуйте, тебя свидела, вы на самокате проезжали. Да, да, да. Очень о, часто, о, я видела, да. да. Адже пафосное життя не для монатика. Есть во мне вот эта жажда адреналина экстремального. Я с детства катался на скейтборде. Вот он, до сих пор это хобби здесь есть. Я катаюсь туда-сюда, просто вспоминаю. Вот. Он даже чистенький, он такой еще новенький. Я много досок сломал. Это просто такой для катания на студии. Чисто вспомнить молодость называется. Сейчас я вроде как хорошо освоил сноуборд и... Фанатеют этого дела. Не стоит бояться падать, разбиваться. Надо жить каждый миг сейчас, пользоваться каждым моментом. Огромное спасибо тебе еще раз. Не буду тебя задерживать. Я знаю, что за дверями уже в разгаре твоя репетиция, все ждут тебя. Поэтому всего-всего хорошего. Спасибо огромное. Ну и, конечно же, до встречи в «Моя Profession. Дивіться у нас в программе Моя профэшен. Дизайнерка Ника Мэдисон ведь сняла кино. Я отказалась от недели моды. Потап створив смачный, музычный арт простір Я приглашаю в туалет. Надя Мейхер открыла творчую майстерню. Может быть, Константин Миладзе уже одобрил то, чтобы Надя была вашим дизайнером. Разом с неперевершенной девушкой, блондою ближе до фэшн Зірок.